Меня зовут Юрий. И сегодня на теме дня нашего о растении, очень важном в нашей жизни, достаточно специфическом. Название его мать и мачеха. Как вы видите, вы ее сразу по внешнему виду. Тут темно-зеленая сторона и сторона светло-серая, такая опушенная очень. Мать-мачеха еще называли белокопытник, ранник, водяной лопух, ну и многие камчужные растения. И достаточно еще много есть его синонимов. Но когда оно цветет, когда его собирать, оно цветет с самого начала весны, еще, наверное, в апреле, даже раньше. Позже цветы отцветают и появляются такие листья, которые должны быть в фазе полного созревания, без таких коричневых пятен, чистенькие, которые высушивают и позже используют для лечения. Сушат его на проветриваемых помещениях и сохраняют в бумажных или коробках, или мешках. Теперь рассмотрим, какие же действия они у нас проявляют. Первым, наличие слизи мать и мачехи в листьях делает обволакивающий эффект. Это сохраняет от раздражения наши верхние дыхательные пути. Слизи, сапонины и органические кислоты разжижает сухие отложения и делает ресничастые эпителий бронхов в нормальном состоянии. Выводят мокроты. Кроме того, тут имеются еще такие, как флавоноиды и стерины, которые имеют немного такой эффект суживающий. Кроме того, наше растение обладает инулином. Инулин нам нужен для того, чтобы поджелудочная железа имели ресурсы для того, чтобы делать инсулин и также ферменты для нашего организма. Какие методы мы можем использовать в лечении? В первую очередь это сухие листья высушивают и используют их для заболеваний верхних дыхательных путей. Например, как при бронхитах и бронхиальной астме. С этой целью мы берем сухие листья, 1 столовая ложка измельченных листьев, запариваем в 1 стакане кипятка, оставим 15-20 минут и можем использовать по стакану до еды за 15-20 минут. Дальше можно использовать сок, выдушенный сок из листьев. Используем для внешнего. Это для фурункулеза, для небольших ран, для повреждений на коже нашей. Кроме того, мать и мачеху вместе с крапивой очень эффективная для использования при сиборее или выпадении волос. Берем ее в одинаковых количествах. Из этого сбора 5 ложек на ведро воды, кипяченой воды, настаиваем до охлаждения до 40 градусов, а потом втираем волосы. Это использовать можно в течение 10 дней. Позже делаем перерыв на неделю и опять возобновляем до получения определенного эффекта. Для полоскания горла используют также смеси, к примеру, с дубовой корой и шалфеем. В равных частях мы берем 3 ложки на пол-литра кипятка, настаиваем 30 минут и поласкиваем горло при заболеваниях верхних дыхательных путей, во время ангины
фарингита, даже при стоматитах для полоскания зубной полости зуба. Да. Это что насчет полоскания и для использования в спорах. Сухие листья можно также использовать, к примеру, при сильных кашлях и больших спазмах. И мы высушенные листья делаем сигаретку и закуриваем. И у нас спазмы прекращаются. И можно увидеть даже неплохой эффект. Возможно, это даже при бронхиальной астме, если есть припадки. Можно также использовать наличие инулина, разрешает нам использовать в сборах для лечения диабета. Что же нужно туда же? Кроме мать и мачехи, в эти сборы входят листья ореха, листья черники и также корень девисил. Это все в равных количествах. К примеру, завариваем на литр. Берем 3 ложки сухого сырья, настаиваем полчаса и используем по стакану. Ну, там при дробном употреблении, 5 раз, да, мы можем использовать после еды, сразу же после еды. Он имеет достаточно сильное влияние на образование ферментов поджелудочной железы. Кроме того, я бы хотел сегодня рассмотреть о том, как делаем эликсир для борьбы с бронхиальной астмой. Но надо еще отметить наличие серебра в листьях. Разрешает нам использовать его для лечения почечных заболеваний. Лучше, конечно, в смеси с спорышем и спорыш, и туда же можно давать березовые почки. В равных количествах мы берем, делаем отвар на 15 минут на мелком огне, потом настаиваем до охлаждения и используем 1 стакан до приема пищи за 15-20 минут. Теперь посмотрим, как мы будем делать наш эликсир бронхиальной астмы. Берем емкость стеклянную, туда впихиваем листья мать и мачехи, да, и периодически присыпаем сахаром. Берем так, оно все равно утрамбовывает немного. Делаем без воздуха промежутков, чтобы у нас было утрамбованные листья, хорошо утрамбованные листья. Еще берем и периодически начинаем присыпать сахар. И, к примеру, если на такую емкость, тут будет достаточно грамм 600 сахара, тут примерно 2-литровая емкость. Можно и 3-литровую емкость и больше, в зависимости, какая вам потребность нужна математически. И так до самого верху мы присыпаем сахаром и дальше утрамбовываем, тропичка, убираем и так к самому верху. И на самый верх утрамбованного мы насыпаем сахар для того, чтобы была шапочка. Приблизительно такая шапочка. Вот смотрите. Да, потом мы присыпаем, чтобы было полностью все листья были в сахаре. Делаем шапочку в таком состоянии. Берем крышку, закрываем крышкой, и надо будет нам, например, на своей территории, я имею при усадебном участке, я имею территорию, где я постоянно делаю этот сироп. Например,
эта емкость, я еще выворачиваю целлофановый кулек и закапываю на полметра в землю на 2 месяца времени. В течение этого времени делается такой густой сиропчик, приятным запахом, и использую его для бронхиальной астмы, для лечения бронхиальной астмы. Я позже вам покажу, какой сироп вышел из листьев, и вы увидите его, какой он получился у нас через 2 месяца. Хочу вам заметить, что математика своими полезными веществами очень широко используется. Как в лечении и в медицине традиционной, так и в народной медицине. Она очень эффективная, особенно в верхних дыхательных путях. Да, и очень просто обходиться с ней для лечения волос или кожных заболеваний. Более детально вы можете прочитать на моем сайте pomogivsem.com. До свидания, до встречи, когда я буду делать сиропчик и вынимать его из земли, где я закопаю.